Всем привет! Уже более 2 суток вся страна следит за ситуацией на западе Казахстана. А ситуация обстоит следующим образом. На данный момент сейчас 10 вечера. Лично говорю про свой родной город Актобе и про некоторые города запада Казахстана. Вот, к примеру, в Атырау цену снизили до 50 тенге за газ, за литр, со 120. В Актобе тоже такая же ситуация. Правительство пошло на уступки. Цены на газ также снизились до 50 тенге за литр. Но это все равно не останавливает людей. Вот, к примеру, снова говорю про свой родной город Актобе, как передает нам газета «Диапазон». Это у нас один из основных обозревателей СМИ, если так можно сказать. Одна из основных СМИ, это газета «Диапазон», которая присутствует сейчас на митинге, вещает нам. Вот я сам сейчас живу, к сожалению, не в центре города, так бы, может быть, сходил бы, для вас поснимал. Поэтому возьму кадры, которые предоставляет нам газета «Диапазон». Как говорит нам сама газета «Диапазон», митинг продолжается. Вот, к примеру, около акимата также стоят толпа людей, их очень много, и там разожгли костер на данный момент. В общем, продолжаем следить за ситуацией, надеемся, все наладится, все будет хорошо, и правительство, и народ найдут компромисс. Ну а вы, в свою очередь, ставьте лайки, пишите комментарии и оставляйте свое мнение по данной ситуации.